Боже ж ты мой, ну вы совершеннолетние хоть, что же вы тут? Да. Ну, выглядите вы как дети. Вы сестры? Нет, нет. Братья? Нет, мы подруги, мы снимаем а квартиру, квартиру вместе, студентки. А, да, а где учитесь, на кого? Позвольте мы поинтересовать. учимся да? Как, да. как, как, В каком? Омском. Педи Омском. А, вы педагоги будущие? Ну, ну, ну у, у нас кафедра туризма, специалисты по туризму. Преподавать туризм это особенно интересно, мне кажется. Понимаю. Или это просто разновидность, так сказать, специализации для привлечения большего количества учащихся в высшее учебное заведение, правильно? Учимся. У нас не педагогическое будет образование, а экономическое. Да, есть такая проблема в нашем образовании: всунуть, допустим, в технический университет какой-нибудь э, факультет юриспруденции, к примеру. Вообще дикость. Да, да, или, да, ту, да. или туризма. Но вообще дикость. это, знаете, это стричь купона называется. Это значит, не учить студентов, а стричь купоны с людей. Ну, деньги, деньги рубить, рубить бабло. Ну, некоторые разводят кроликов, а наши власти разводят лохов. Ну, нас с вами в данном случае. Вы хорошо сказали. Ну, так и есть, никуда не денешься. Никуда не денешься. Я живу в Белгороде, вот я так смотрю на эту ситуацию на протяжении последних месяцев, это к девяти. И я так смотрю, что нашей центральной власти вообще на нас наплевать. Ну, зайдут сюда, соседи, ну и хрен с ним отдадут mm. нас с потрохами, мне кажется, вообще. Mm. Ну, мне это ладно, я-то хоть с детства знаю украинский язык, я в Советском Союзе родился. Я его знаю. Mm -hmm. А те, которые сейчас молодые, они же его не знают. Вообще mm -hmm. нет, да. Ну, а нашим центральным властям хуй растереть на все это. Кстати, вот дети, которые приезжали с Луганской области, они ну, там девятого года рождения какие-нибудь детки, они не знают сейчас украинский язык. Ну девятого года а, рождения, 5? вы представляете, в четырнадцатом году этим детям было по пять лет, ну никакого образования, ничего, откуда бы они могли знать украинский язык. Мы зашли туда в четырнадцатом году бесповоротно и порубили там все украинские корни, которые там только были. Там нет ни одной украинской школы, там нет ни одного украинского, там не показывают украинские фильмы, там не показывают украинский канал, там ничего а. украинского нет. Там и до нас э, были половина украинских школ, половина русских, а пришли мы освобождать их. Там были украинские и русские школы, а теперь там только русские. Вот мы так вот освободили прекрасно. А. Какие мы молодцы, вообще просто бомба. Знаете, я когда смотрю на то, что происходит сейчас. У меня абсолютно четкая ассоциация с войной Второй мировой. Вот мы это гитлеровская Германия, а они это Советский Союз. Вот абсолютно такая у меня ассоциация. Абсолютно. Мы ага. ведем себя абсолютно как Гитлер, с моей точки зрения. Ну, я не знаю, учат у вас в педагогическом историю. Как, как сейчас, кстати, историю преподают? Преподают в университете? У нас преподаватель пуховый по истории, поэтому ничего такого. У нас, у нас и Толини, кто этот. У нас в основном мы историю, экономику, мы проходим, мировую и прочее, прочее. Вот это ну, вот мировая это история. Вторая мировая. Ну, mm -hmm. ну, в школе преподавали что, Вторую мировую. Хорошо, Вторую мировую преподавали. Прямо, Хорошо? Да. да. Хорошо. Хорошая была. Ну, хорошая, она может быть как человек была хорошая, а ведь историю она преподавала. Да. Ровно в тех рамках, в котором, в котором Кремль приказал нам. Понимаете? Вот э, у нас, смотрите, у нас какая штука получается. Э, Вторая мировая война закончилась в сентябре 1945 -го года. Ведь 9, а? ведь 9 мая была же держана только победа над э, нацизмом в Европе. Война же при этом не закончилась. Да. Вот представляете, да. чей-то дед после 1945 -го года был. Э, Значит, отправлен, передислоцирован, говоря военным языком, на Дальний Восток. И там погиб. Да, у меня так... И там погиб. Вот тот, что погиб до 9 мая, тот участник Великой Отечественной войны. А тот, который после 9 мая на Дальнем Востоке, тут нет. Вот как так? Угу. Да. Ну, это только у нас такое может быть. Что будете? Э, туризм это, конечно, хорошо. Я бы на вашем месте, знаете, что сделал? Взял бы путевку в том турагентстве, в котором вы будете работать, или будете владеть в какую-нибудь страну хорошую, не знаю, Бельгию, Голландию. Голландия прекрасная страна. Уехал да, бы туда, стране, да. поступил бы учиться там, и никогда бы не возвращался в это болото. Никогда, будь я помоложе. Вообще в планах это и есть. Вот так и сделать. Учите языки, учите языки, уважайте... Ув уважайте, уважайте, девочки, те народы, к которым вы приезжаете. Пытайтесь, вот поехали вы в Англию, говорите по-английски, поехали вы во Францию, пытайтесь хотя бы несколько предложений выучить по-французски. Это уважение, это элементарное уважение. Нельзя приехать в гости и кричать, что говорите вот здесь вот так, как я хочу. Это неприлично. Ну да, в любую страну, когда ты приезжаешь, ты там в первую очередь гость. И ты должен знать традицию. Ну, хотя бы несколько слов, да. Хотя бы поздороваться, спросить дорогу. Это элементарно. Ведь, ну, не, не приезжают же китайцы, не зная русского языка абсолютно. Они же несколько, хотя бы фраз, хотя бы несколько фраз учат. А мы ведем себя как, ну, простите, мы ведем себя как быдло везде в мире. Иногда просто стыдно. Помина... Ладно, не прости, не простите, что я как старый вот этот дед устроил вам урок культурологии, этики Normal. и всего подобного. Все по факту. Да, ну просто иногда бывает стыдно. А я живу на границе с Украиной, так мне вообще стыдно перед, uh -huh. тем, перед теми людьми, рядом с которыми я прожил всю свою жизнь. Всю свою жизнь. От uh -huh. меня до границы с Украиной 37 километров. Я всю жизнь прожил рядом с украинцами, а теперь я чувствую себя, ну, подонком просто. Ну, вот так вот. Мне нечего сказать. Может быть, вам что есть сказать? Мы на самом деле любим Россию. И хотим, чтобы это было чудесным государством. Этого мало. Надо что-то делать для этого. Этого мало просто. Варианта два. Либо, так сказать, брать в руки лопаты, кастрюли, лопаты, либо ехать, валить к чертовой матери. Никаких других вариантов нет. Либо лопаты, кастрюли, палки, щиты, либо валить. Никакого другого варианта нет. Ну, ну в общем, в общем, все, девчонки, в общем, все. Давайте. Овцы. Дівці, туризм історія не треба, економіка економіка потрібна да, 100%. І не заперечиш. До речі, донейт, що в посилання він виводиться на екран під час стріму, якщо є щось кому сказати вголос, користуйтесь цією нагодою.